Мы, мариупольцы, привыкли видеть то, чем мы дышим. Мы прифронтовой город и периодически слышим боевые действия. И здесь продолжают город и горожан травить, и мы абсолютно с этим не хотим соглашаться. У нас 2 крупных металлургических завода, на которых работает 10% трудоспособного населения. Де-факто городом владеет владелец этой корпорации группы «Метинвест», это Ринат Ахметов. У многих мариупольцев начали болеть дети, и очень большие проблемы стали связаны с бронхами, с легкими. До сих пор нет понимания, какой вред наносил и наносят заводы группы «Метинвест» в Мариуполе. Насколько заражена почва, насколько заражено море. Я лично на экологический протест, митинг еще в 2012 году выходил. Мы тогда, как участники движения «Ультрас», матч на своем секторе развернули двухручники «Хочу дышать». Когда мне было 13-14 лет, меня город вызывал, грубо говоря, очень нетеплые ощущения, потому что он был серый, потому что здесь было очень скучно, неинтересно. Я здесь остался, грубо говоря, потому что начались активные события. В 2013 году Майдан, революция. Они рисовали флаги ДНР, мы приходили, закрашивали их, рисовали флаги Украины, флаги УПА. Основные вопросы были: готов ли ты служить, терпеть все невзгоды, мучения и дискомфорт, готов ли ты погибнуть за Украину. Я сказал «да». Кажется, Мариуполь такой постсоветской, индустриальной, провинции, наверное, неправильно говорить, потому что полумиллионный город, но именно так он порой и выглядит. Но вот для меня это место, какое-то место силы и роста. Я основательница платформы ТЮ Мариуполя. Все, что работает на развитие культуры, работает против войны. А наша миссия, наверное, это свободное общество, свободное от ограничений каких-то в голове. Нас там называли по-разному. Что это гей-клуб какой-то, что там, естественно, собираются извращенцы. Те, кто к нам приходят, говорят, что только здесь мы можем себя чувствовать свободно. В ТЮ принимают всех, всех уважают, и независимо от любых каких-то признаков, от гендерной идентичности, естественно, сексуальной ориентации, происхождения, независимо от чего. Нам расписывали фасад какими-то хейтерскими надписями, нам разбивали окна, расписывали машины словами, не знаю, матами. В августе этого года на ТЮ напали. Мы провели определенную работу в соцсетях, сняли ролик. Те же маски каждый покупал абсолютно себе самостоятельно или мог купить вместо одной маски 2-3 и раздавать абсолютно всем прохожим. На площади в день, когда проходил экологический протест, собрали 4600 подписей горожан. Потом еще дособирали определенную часть. И в конечном итоге, когда все наши требования были подписаны, собраны, это было около 6000 подписей.
Если вместо Ленина поставили Святослава, извините меня, это не декоммунизация. Совок в голове остался. Патернализм этот просто нужно взять и задушить. И понять, что только мы сами хозяева себя, да, то есть своей жизни, что за нас не решает начальник цеха на заводе, за нас не решает какой-то батюшка или кому там еще здесь делегируют обычно ответственность за свою жизнь. До конца, грубо говоря, убрать коммунистическую эту всю символику советскую непонятную, потому что реально на данный момент каждый понимает, человек в городе, что на этом все можно спекулировать. Мы ездим по школам, проводим уроки мужности. Это мы рассказываем, грубо говоря, и про себя, и про вооруженные силы, рассказываем про страну, про что оно такое быть военным, как оно быть военным. Ну, в любом случае, я хочу чистого Мариуполя, где на городской пляж любой мариуполец ходит и купается. Если говорить вот открыто, я никогда не думаю, хватит ли лично моих усилий. Я никогда не думал о том, много ли делаю я как волонтер и моя волонтерская группа. Если один человек и группа из 5-10 человек делают какую-то определенную часть работы и что-то меняется локально, то это хорошо. Я хочу, чтобы в Мариуполе не травили детей и подростков в школах, учителя за то, что они пришли с розовыми волосами. Я хочу, чтобы в Мариуполе любые там концерты панк-групп проводились спокойно, никто на них не нападал. Я хочу, чтобы в Мариуполе подростки перестали видеть вокруг безнадегу полную и не шагали с крыш. Хочешь менять свое место, ты имеешь на это право. А у каждого есть право на город. На самом деле, очень много всего можно сделать без денег. Ну, реально изменить мир, да, то есть мир может быть маленький на микроуровне. Это огромный, все равно, не знаю, результат.